После Божественной Литургии в Преображенском Соборе я хочу вам рассказать очень радостную новость. Вот видите эту штуку? Это начало нового иконостаса центрального алтаря, который был поврежден, этот балдахин лежал на боку, и была ужасная картина. Тогда я чуть не умер вообще, когда это увидел. Слезы лились, но Господь утешает нас. Вы видите уже железный скелет, очень верующие строители нам это делают. По областям митрополита Агафанга год назад был оплачен иконостас, который вот уже по кускам стоит. Отец Мирослав, помощник настоятеля здесь все контролирует, смотрит, потому что надо сделать ровненько, чтобы было не хуже, как в прошлый раз, а еще лучше, как говорит наш Лудыка. Вот, поэтому я прошу за нас порадоваться. Внизу реквизиты фонда нашего по восстановлению собора. Поделитесь видео, поучаствуйте, пожертвуйте, помогите нам. Вы видите, что с каждым периодом недели месяцев все становится лучше лучше вот центральный кстати потолок делают уже сделали процентов 15 вот делают основательно хорошо аквапанели которые нам пожертвовали юнеско с германии привезли то есть отопление сейчас делают господь не оставляет господь с нами блосующий господь и внизу реквизиты обязательно поучаствуйте в восстановлении нашего собора слава богу за, за рада